У нас говорят, что, мол, любит и очень, мол, балует, холит, ревнует, лелеет. А помню, старуха, соседка, короче, как встарь в деревнях говорила, жалеет. И часто платок затянувший потуже, и вечером в кухне усевшись погреться, она вспоминала сапожника мужа, как век он не мог на нее насмотреться. Поедет он с молоду, помнится, в город, глядишь, уж летит, да с каким полушалком. А спросишь, чего, мол, управился скоро? Не скажет, но знаю, меня ему жалко. Зимой мой хозяин точает, бывало, а я уже лягу, мне спать мастерица. Он встанет, поправит на мне одеяло, да так, что не скрипнет под ним половица. И сядет к огню в уголке своем тесном, не стукнет колодка, не звякнет гвоздочек. Дай Бог ему отдыха в Царстве Небесном. И тихо вздыхала, жалел меня очень. В ту пору все это смешным мне казалось. Казалось, любовь чем сильнее, тем злее. Трагедии, бури, какая тут жалость. Но юность ушла, что нам ссориться с ней? Недавно, больная бессонницей зябкой, я встретила взгляд твой, тревога в нем стыла. И вспомнилась мне вдруг та старая бабка, как верно она про любовь говорила.